Прошу внимания, пожалуйста, прошу внимания. Перед вами это схема Карнатского Так этот храм называется, Карнат. Арабы, когда они были здесь 1500 лет тому назад, они называли этот храм Карнак, потому что Ираки, Ирак, знаете, где сейчас мы там Там есть исторический храм, по дизайну похож на этого храма, поэтому арабы называли этот храм тоже карма. Но точно называется на русском языке храм Бога Амунра, потому что был посвящен Богу Амунра. Территория этого храма 25 гектаров. 25 гектаров. И на самом деле это один не отдельный комплекс. Ну, это в основном священная территория. Как я вам и сказал, древние египтяне считали, что Бог Амунва отсюда начал или отсюда создал мир. Так древние египтяне считали. На самом деле древние египтяне навсегда считали, что фараон, как и Солнце, где Солнце, где стоит третий раз. Да. Каждый раз кто-то меняет. Это квартал, свежи, да? Да. Там вижу вот. рядом. Показывает бывает после рассказа больше сам минимально Свободно время для фотографий. Договорились? Больше часа. Это минимально больше будет свободное время для лекций. Прошу внимания, пожалуйста, как я вам говорил, что это очень большой храм. Но надо здесь минимально 3-4 дня, чтобы вы все знали об этом храме. Здесь каждый блок имеет значение. Не каждый зал, не каждая колонна. Каждый блок здесь имеет значение. Мы уже попали. Это часто называется Алия Спинцев. На самом деле они представляют комбинацию. Сделали вам лицо баран. Баран это самая традиционная фигура для Бога Амунра. А лев это символ защиты, Это бубен. У нас же в древнем есть обобщить вам один из Известный шиф

Вам строили на самом деле, самые красивые храмы, которые сохранились все времен фараона, Они храмы вам второго. Две. Две от плохих храмов. Ладно? были 47 тонн. Самые, высокие колонии, самые высокие обелиски, и колонии вам второго. Э, кстати, каждый фараон Кроме Рамзеса II, каждый и любой фараон, правый древним египетцам, он, он когда стал фараоном, себя называл сыном бога Амунра. Кроме этого фараона, он себя называл богом. Поэтому его статус, размер его статуи, размер его колон, размер его обелисков, он самый большой размер в Египта. Кстати, древние египтяне не были так высокими как вы думаете, Деревни деревне были до 4 метра, до 3 метра. Понятно, они были нормальные люди. Но так они изображали фараона, потому что искусство было такая в деревне. Понятно? А эта девушка, которая она изображена, она вторая жена вам где-то Это не фертари. Вот слушай. Ей. Это называется симметрич. Как Бог создал мир, Они также и. Бог создал мир. Восток, был живи, был мир. Восток и солнца. Восток и запах. Так же, так же их христиане считали. Поэтому они считали, что этот храм убит символом всего мира. Каждая часть 64 колонны. Зал построен из Все части, они одной группы. Самый колонии, колонии центрального коридора, где мы стоим. сейчас. Они 12. И стоят по 6 с каждым рядом. Их высота 22 колонны и колонии центрального коридора ходят на форму открытых чаш лотоса, символ восхода солнца. А полок, ну, внутренние комнаты, смотрите, внутренние колонии, во-первых, они а ниже воздуха не ходят на форму Где? открытых а вон, чаш лотоса, символ восхода а, солнца. Это восход, это колонии зал, это тоже архив, или библиотека. Сюда вам за засоп... только вам за записали свою историю и свои имена на древней языке. Видно ли нет?